Hyundai Sonata EF. Стуки уже 2 года не могут найти мне ни один сервис. Все-таки решил залезть сам и поискать. Ну, подвеска в принципе вся в норме, все сайлентблоки, наконечники рулевых тяг, все шаровые, в общем, все в порядке. Но звук все-таки я нашел. Вот хотел бы вам показать. Это у нас получается правая граната. И дергаю за привод. Вот здесь вот взялся за привод и дергаю его назад и вперед. Вот, теперь дергаю привод вверх-вниз. Вот вверх-вниз. Точно такой же звук, но чуть поглуше. Выше. Здесь у нас такой имеется люфт. Не знаю, будет ли видно его. Тоже все стучит. Идем на левую сторону. Точно так же берусь за привод. Как бы тут подлезть. Вот. Взялся за привод и вперед-назад. Вот видно люфт. И вот такие звуки на любой небольшой неровности начинаются вот эти вот стуки. Вот непонятно. Надо привода менять полностью, получается, от коробки и весь привод. Либо какую-то часть, ну, не понимаю, вот здесь тоже, ну, по мне не должно быть такого огромного люфта. Да, он, наверное, сантиметров, наверное, миллиметров 5 люфт. Тоже имеется. А если крутить его, то в принципе люфта нет. Вот правый привод еще раз. Мне кажется, что это ненормально так. Стучать не должно в любом случае. И вот теперь вопрос, как менять, что конкретно. Даже какой-то номер видно, очень плохо. Вот такие, ребята, у меня стуки уже 2 года беспокоят. И был в 3 сервисах, никто не может найти. Официалы написали: течи нет, все исправно. Типа это норма для Sonata EF. Ну, по мне это не норма. В принципе, все резиночки нормальные. Похоже, там просто уже износ шлицов. Не знаю. Будем смотреть, чем это все кончится. Всем спасибо.